Подожди, наездник удалой, ты пришпоривать в бока коня, ты бы побыл на земле родной и прислушался бы к трелям соловья, посидел на камне у ручья, посмотрел бы вдаль за горизонты и спросил совета у дождя, здесь ли жить или податься все же. Ощутил бы мощь земли так, чтоб в жилах кровь вскипела, так, чтоб все же понял ты, что душа твоя остаться захотела.